Урок 1. Удовольствие от пляжного отдыха. Привет, Анна. Ты узнала новости об удивительных пляжах и вкусной еде, которые они ели во время недавней поездки? Ах да, я все об этом слышала. По-видимому, пляжи были просто великолепны, с мягким белым песком и кристально чистой водой. Конечно, я слышал, что закаты тоже захватывают дух. А местная кухня звучала так аппетитно: свежие морепродукты, яркие продукты и уникальные региональные блюда. Верно, похоже, это идеальное место для отдыха. Красивые природные пейзажи в сочетании с вкусными местными ароматами, должно быть, доставили вам невероятные впечатления. Конечно, я уже мечтаю о том, чтобы сама спланировать поездку туда. Вы когда-нибудь бывали в этом регионе? Нет, к сожалению, у меня пока не было шанса. Но, услышав все об этом, я определенно добавлю его в свой список путешествий. Только пляжи и еда создают впечатление маленького райского уголка. То же самое и здесь, мне не терпится это проверить. Возможно, мы могли бы как-нибудь спланировать совместное путешествие, было бы здорово исследовать этот район вместе с вами. Это прекрасная идея. Мне бы это понравилось. Мы могли бы изучить лучшие места и спланировать потрясающий маршрут. Это была бы прекрасная возможность попробовать все местные деликатесы. Тогда похоже на план. Мне уже не терпится подумать об этом. Это будет невероятное путешествие. Урок 2. Почитание павших. Доброе утро, Анна. Вы узнали о торжественной церемонии, которую они провели во знаменовании важного исторического события. Да, я видела репортаж. Это была очень трогательная дань уважения тем, кто так много пожертвовал. Безусловно, они действительно осветили землю и сохранили память павших. Приятно вспоминать об их невероятном мужестве и отваге. Действительно, их действия продолжают вдохновлять нас и напоминать о высокой цене свободы. Мы никогда не сможем полностью погасить их долг, но мы должны сделать все возможное, чтобы сохранить их наследие. Хорошо сказано. Несмотря на наши собственные ограничения, наш священный долг — отстаивать то, за что они сражались и погибли. Их дух продолжает жить в наших действиях. Совершенно верно. Мы должны оставаться непоколебимыми в своей приверженности принципам, которые они отстаивали. Их самоотверженность осветила эту нацию таким образом, который превзошел все наши индивидуальные возможности. Действительно, это торжественное событие стало мощным напоминанием о том, что мы стоим на плечах гигантов. Мы можем только стремиться к тому, чтобы быть достойными их огромных жертв. Да, это тяжелая, но важная ответственность. Мы никогда не должны забывать о весомости их наследия и о нашем долге продолжать его. Согласовано. Это было мрачное, но необходимое воспоминание. Пусть их память будет направлять и вдохновлять нас в предстоящие трудные времена. Урок 3. Встречи с призраками. Привет, Анна. Вы слышали о той жуткой истории о привидениях, которую кто-то рассказал прошлой ночью? Нет, у меня нет. Что произошло? Мне нравится хорошая история о привидениях, особенно в темную и мрачную ночь. Очевидно, этот человек сидел один в своей спальне и читал истории о привидениях, как вдруг свет начал мерцать. О, как жутко. Я могу себе представить, как в комнате становится все темнее и темнее.
Точно. А затем, краем глаза, они клянутся, что видели темную фигуру, перемещающуюся по комнате. Боже мой, этого достаточно, чтобы у любого мурашки по спине захлынули. Что они сделали? Они замерли, им было страшно двигаться. А потом, по их словам, они услышали слабый призрачный шепот, который заставил их в ужасе выбежать из комнаты. Ух ты, это действительно леденящая кровь. Я могу представить себе волосы, стоящие на их затылке, когда они услышали этот жуткий бестелесный голос. Верно. Это кошмары. Не знаю, могла ли я сохранять такое же спокойствие, как они в той ситуации. Урок 4. Недобросовестная трудовая практика. Привет, Анна. Вы видели новости об этой компании, которую обвинили в жестоком обращении с работниками? Да, очень тревожно слышать об обвинениях в недобросовестной трудовой практике. Очевидно, они необоснованно контролировали своих сотрудников. Совершенно верно. Насколько я понимаю, рабочие работали в сверхурочных условиях и работали в тяжелых условиях, практически не прибегая к помощи. Это просто недопустимо. Никто не должен подвергаться такой эксплуатации, особенно со стороны крупной корпорации. Именно так. Вызывает разочарование такое вопиющее пренебрежение благополучием и правами рабочей силы. Согласовано. Такого рода трудовые злоупотребления совершенно неприемлемы в современную эпоху. Работники заслуживают достойного и уважительного отношения. Определенно. Надеемся, что эта ситуация повлечет за собой тщательное расследование и реальную ответственность за действия компании. Я тоже на это надеюсь. Такого рода проблемы необходимо выявлять и решать в срочном порядке. Никто не должен страдать в таких несправедливых условиях. Вы правы. Важно продолжать привлекать внимание к подобным видам эксплуатации и бороться за улучшение обращения с работниками. Урок 5. Почтовое отделение. Привет, Анна. Ты заметила большое красное здание на улице? Думаю, это местное почтовое отделение. Ах да, я видела это здание. Довольно яркий цвет, не так ли? Почтовое отделение находится совсем рядом, вы абсолютно правы. Определенно, оно действительно выделяется. Интересно, почему здание почты окрашивается в такой яркий красный цвет? Это хороший вопрос. Возможно, это нужно для того, чтобы сделать его более узнаваемым и заметным в окрестностях. Возможно, так и есть. Или, может быть, это просто уникальный дизайнерский выбор, позволяющий сделать почтовое отделение более привлекательным и доступным. Это хорошее замечание. Яркий цвет может быть преднамеренным создать более гостеприимную атмосферу в сообществе. Именно так. Это, безусловно, привлекающее внимание здание. Интересно, есть ли другие отличительные проекты почтовых отделений в нашем районе? Было бы интересно присмотреться поближе. Почтовое отделение играет такую важную роль, поэтому архитектурные решения, вероятно, были довольно обдуманными. Определенно. В следующий раз, когда я буду проходить мимо, мне придется присмотреться повнимательнее и посмотреть, смогу ли я найти другие уникальные почтовые здания в городе. Урок 6. Приоритизация функций телефона.
Привет, Анна, я ищу новый телефон. Каким функциям вы обычно отдаете предпочтение при покупке нового? Отличный вопрос, Джон. Для меня качество камер обычно стоит на первом месте в моем списке. Мне нравится фотографировать в дороге, поэтому мне нужен телефон с действительно надежной системой камер. Ах, я это вижу. Запечатлеть эти особенные моменты очень важно. Какие еще функции вы ищете? Время автономной работы также очень важно для меня. Ненавижу, когда мой телефон разряжается в середине дня, поэтому я всегда ищу модели с долговечными батареями. Определенно. Заканчивание сока может быть очень неприятным. А как насчет таких вещей, как место для хранения или вычислительная мощность? Это тоже хорошие моменты. Мне нравится иметь достаточно места для хранения всех моих фотографий и приложений без постоянного удаления файлов. А быстрый процессор важен для бесперебойной работы. Совершенно верно. Все это действительно ключевые соображения. Мне также интересны такие вещи, как качество дисплея и возможность подключения к 5G. Влияет ли это на вас? Отличный вопрос. Мне определенно нужен четкий и яркий дисплей, особенно для просмотра видео. И в наши дни 5G становится все более важным для более быстрого просмотра страниц и загрузки файлов. Отлично. Это очень полезно. Я буду помнить обо всех этих приоритетах, пока буду ходить по магазинам. Спасибо за вклад. Урок 7. Изучение вариантов транспорта. Привет, Анна. Как ты планируешь попасть на концерт сегодня вечером? Ты собираешься поехать на машине или на общественном транспорте? Хороший вопрос, Джон. На самом деле я склоняюсь к поездке на автобусе. Движение в центре города может быть довольно сумасшедшим, и я бы предпочла не беспокоиться о парковке. Это разумный шаг. Автобусный маршрут до этого места довольно прост, верно? Вы знаете, сколько времени обычно занимает поездка. Да, маршрут очень простой и находится всего в 20-25 минутах езды от моего дома. Намного проще, чем ехать на машине и пытаться найти место. Потрясающе. Звучит очень удобно. И вам не нужно беспокоиться об оплате парковки или бензина таким образом, верно? Точно. Проезд на автобусе намного доступнее. Кроме того, я могу просто расслабиться во время поездки туда, вместо того, чтобы сосредоточиться на вождении. Хорошие замечания. Вы приводите действительно веские аргументы в пользу использования общественного транспорта. У меня возникает соблазн сесть с вами в автобус вместо того, чтобы ехать за рулем самостоятельно. Тебе стоит. Мы можем ездить вместе и общаться по дороге. Для нас обоих это будет хороший экологичный способ добраться туда без хлопот. Похоже на план. Хорошо, я продан. Это автобус. Это будет интересный и беззаботный способ добраться до концерта. Урок 8. Цели домашнего тренажерного зала. Ух ты, я слышала, что у тебя только что появился новый домашний тренажерный зал. Отлично. Да, Джон. Меня это очень радует. Я уже давно хочу более серьезно заняться своей физической формой. Это круто. Какое оборудование вы купили для домашнего спортзала?
Что ж, мне удалось найти приличную беговую дорожку, весовую стойку со свободными весами и даже тренажер для гребли. Я надеюсь использовать все это, чтобы по-настоящему поработать над кардиотренировками и силовыми тренировками. Звучит как отличная установка. Я уверен, что домашний тренажерный зал поможет вам достичь ваших целей в фитнесе в кратчайшие сроки. Очень на это надеюсь. Я планирую попробовать использовать его по крайней мере несколько раз в неделю. Это будет намного удобнее, чем постоянно ходить в спортзал. Определенно. Наличие такого оборудования прямо у себя дома значительно облегчает выполнение рутинных задач. Уверен, вы увидите отличные результаты. Я очень ценю поддержку, Джон. Мне не терпится начать и посмотреть, чего я смогу достичь. В любое время. Дайте мне знать, если вам когда-нибудь понадобится напарник по тренировкам или просто кто-то, с кем можно поговорить о фитнесе. Я буду рад поддержать вас, чем смогу. Урок 9. Скидки в отелях. Привет, Анна. Я слышала, что ты только что забронировала поездку на предстоящий отпуск. Куда вы направляетесь? О, я собираюсь остановиться в очень хорошем отеле в центре города. Мне удалось получить скидку на номер класса люкс. Это круто. Как вы нашли такое выгодное предложение в номере? Что ж, я провел небольшое исследование и обнаружил, что отель предлагает специальную акцию на летнее бронирование. Мне удалось получить номер люкс всего за $150 за ночь. Ух ты, это кража. $150 за ночь за номер люкс – невероятная цена. Знаю, верно? Я не мог поверить в это, когда увидел сделку. Мне пришлось заняться этим, пока номера не распродались. Это очень умно. Раннее бронирование и использование рекламных акций помогут вам сэкономить кучу денег на отелях. Совершенно верно. Я так рада, что смогу насладиться дополнительными удобствами и роскошью этого роскошного номера без больших затрат. Это сделает ваш отпуск намного более расслабляющим. Приятно было найти такую сделку. Урок 10. История скульптуры. Привет, Анна. Ты вчера вечером смотрел документальный фильм об истории скалинга. Нет, я пропустила. Что вы об этом думаете? Меня всегда восхищало происхождение этого вида спорта. Было очень интересно. Судя по всему, скалолазание восходит к ранним временам скачек. О, все верно. Помню, как я читал о том, как жокеи собирались участвовать в гонках на лодках, вдохновляясь этим видом спорта. Точно. В документальном фильме рассказывается о том, как в конце XIX века скалинг быстро приобрел популярность, благодаря чему зрители могли ближе познакомиться с гонками. В этом есть большой смысл. Я вижу, как интересно было бы наблюдать за плавными движениями черепа и острыми ощущениями от скачек. Определенно. Гребцы даже начали завоевывать свой статус знаменитости, как и современные спортсмены. Увлекательно. Я и не подозревал, что у скалолазания такая интересная история, связанная с миром скачек. Я тоже. Это действительно открыло глаза. Теперь я совершенно по-новому отношусь к этому виду спорта. Урок 11. Охота за сокровищами.
Привет, Анна. Вы никогда не догадаетесь, что я нашла в том антикварном магазине, в котором была в прошлые выходные. А, что вы обнаружили? Мне нравится слышать о ваших приключениях в поисках сокровищ. Что ж, я наткнулся на эту очень крутую старую печатную машинку. Она тоже в прекрасном состоянии. Звучит круто. Пишущие машинки — это такие уникальные и очаровательные находки. Знаю, верно. Я не могла поверить, что мне повезло. Мне пришлось его зачерпнуть. Приятно. Какие еще интересные вещи привлекли ваше внимание, пока вы там были? На самом деле, да. Я также нашла эту прекрасную винтажную камеру 1950-х годов. Вау! Печатная машинка и винтажный фотоаппарат. Вы действительно сорвали куш. Знаю, я была так взволнована. Мне не терпится показать их у себя дома. Урок 12. Уравновешивание. Привет, Анна. Я хотела спросить тебя о твоей повседневной жизни. Я знаю, что у тебя довольно полная тарелка. Ах да, это определенно постоянный баланс. Между работой, семейными обязанностями и стремлением к социальной жизни. Могу себе представить. Наверное, трудно найти время на все. Это действительно так. Я стараюсь несколько вечеров в неделю ужинать со своей семьей по расписанию, но это не всегда просто. Готов поспорить. Однако, должно быть, очень важно проводить время с семьей. Совершенно верно. Даже если мы просто быстро перекусим вместе, это поможет нам оставаться на связи. Отлично. А вам все еще удается видеться с друзьями и заниматься веселыми занятиями? Да, но нужно больше планировать. Я стараюсь собраться с друзьями за чашечкой кофе или ужином, когда могу. Хорошо, что вы прилагаете усилия. Эти социальные связи легко отойдут на второй план. Урок 13. Бронирование проживания в отеле. Доброе утро, Анна. Я планирую поездку в следующем месяце, и мне нужно забронировать отель. Можете ли вы мне в этом помочь? Конечно, Джон. В какие даты вы остановитесь? Я остановлюсь на 4 ночи с 15 по 19 число. Хорошо, позвольте мне проверить для вас несколько вариантов. У вас есть предпочтительное место или бюджет? По возможности я бы хотел остаться в центре города, и мой бюджет составляет около $150 за ночь. Понял. В центре города есть хороший четырехзвездочный отель, в котором в эти дни есть свободные номера. Стоимость за ночь составляет $135. Звучит превосходно. Можете ли вы забронировать его для меня? Конечно, я займусь этим прямо сейчас. Тебе еще что-нибудь нужно для поездки? Нет, это все, что мне было нужно. Я очень признателен, что вы помогли мне в этом. Урок 14. Поиск потерянного кошелька. Привет, Анна. Со мной сегодня случилось самое безумное. Что происходит, Джон? Я раньше потерял свой кошелек, но кто-то нашел его и сдал. Отличная новость. Все ваши карты и наличные все еще были на руках.
Да, все еще было там. Не могу поверить, что мне повезло. Что ж, это облегчение. Они спрашивали, ваше ли оно, когда сдавали его. Да, они сказали, что узнали мое удостоверение личности и хотят вернуть его мне. Это было очень честно с их стороны. Я рад, что вы благополучно вернули свой кошелек. Я тоже. Заменить все было бы очень сложно. Урок 15. Обсуждение дикой природы. Привет, Анна. Вы слышали о медведях-гризли, которых они видели у реки? Нет, я этого не сделала. Что вы можете мне о них рассказать? Видимо, у них красивый коричневый мех, и они любят плавать по воде. Звучит потрясающе. Мне бы очень хотелось однажды увидеть их лично. Я тоже. Они сказали, что медведи очень большие и весили, вероятно, более 800 фунтов. Ух ты! Это просто потрясающе. Они знают, сколько медведей было замечено. Они сказали, что по крайней мере 3 или 4 из них отдыхали на берегу реки. Наверное, это было настоящее зрелище. Гризли. Такие удивительные существа. Определенно. Жаль, что я не смог побывать там и увидеть их в естественной среде обитания. Урок 16. Экзамен в адвокатуру. Привет, Анна. Я только что рассказывал тебе о том, как я едва сдал экзамен в адвокатуру. Я так плохо писал, что экзаменатор сказал, что ему трудно его понять. А нет, Джон. Наверное, это было очень напряженно. Что произошло? Думаю, мне просто повезло. Я имею в виду, что я писал так плохо, что экзаменатор сказал, что они едва ли в этом разбираются. Ура! Это плохой знак. Но, по крайней мере, ты сдал экзамен, верно? Это самое главное. Да, вы правы. Я просто рада, что мне больше не придется ее принимать. Не думаю, что смогу выдержать давление во второй раз. Могу себе представить. Экзамен в адвокатуру, как известно, сложен. Вы должны гордиться тем, что вы справились с ним, даже если вы не были для вас самой сильной стороной. Спасибо. Я ценю поддержку. Я просто рад, что теперь все позади. Как и должно быть. Теперь вы можете сосредоточиться на построении юридической карьеры. Уверен, от этого вам станет только лучше. Надеюсь, что да. Еще раз спасибо за то, что выслушали. Очень помогает иметь такого друга, как ты. Урок 17. Проблема с парковкой. Привет, Анна. Вы знаете, есть ли хорошее место для парковки рядом с вокзалом? Мне нужно поехать туда позже. Есть один прямо перед вокзалом, но обычно там довольно многолюдно. Черт возьми, цифры. Я надеялся найти что-то более удобное. Вы можете попробовать этот участок в паре кварталов ниже. Обычно здесь не так много людей, и до него не так уж далеко идти пешком. Ах, приятно знать. Мне придется это проверить. Парковаться здесь иногда бывает очень сложно. Расскажите мне об этом. Клянусь, город как будто не хочет, чтобы кто-то садился за руль.
Ха-ха, да, как будто они пытаются заставить всех нас сесть в общественный транспорт. Я бы не стал забывать об этом. Но, по крайней мере, поезда обычно надежны, верно? Верно, верно. Хорошо. Что ж, я попробую и другую партию. Скрестив пальцы, я могу найти место. Урок 18. Занятие фитнесом. Привет, Анна. Я заметила, что в последнее время ты выглядишь очень подтянутой. Ты тренируешься. Почему да? У меня есть. Несколько раз в неделю я стараюсь хорошо тренироваться на силовых тренировках. Приятно. Молодцы. Как часто вы занимаетесь этими тренировками? Я стараюсь 3 или 4 раза в неделю, если могу. Это действительно помогает мне чувствовать себя бодрым и сильным. Это круто. Я сам собирался вернуться к регулярным тренировкам. Вам определенно стоит это сделать. Это очень важно как в физическом, так и в умственном плане. Готов поспорить. Я всегда чувствую себя намного лучше, когда регулярно занимаюсь спортом. Точно. Какие тренировки вам больше всего нравятся? Я большой любитель бега, но знаю, что мне нужно больше путать. Возможно, я попробую добавить немного силовых тренировок, как вы. Урок 19. Вся жизнь вместе. Привет, Анна. Вы слышали новости? Сара и Том поженились. Боже мой, правда. Это так увлекательно. Я так рада за них. Да, у них была прекрасная церемония. Они всю оставшуюся жизнь вместе в роли мистера и миссис просто так мило. Ой, могу только представить. Бьюсь об заклад, они оба были вне себя от радости. Определенно. На самом деле, я слышала, что они оба прослезились от радости во время обетов. А, это так ценно. Брак — такая прекрасная вещь. Это действительно так. Надеюсь, однажды я смогу найти такую любовь и преданность. Сможешь, Джон. Я просто знаю это. Для тебя найдется подходящий человек. Надеюсь, что да. А до тех пор я с радостью отпраздную любовь других людей. Урок 20. Супергерои. Ты посмотрела новый фильм о супергероях, который только что вышел, Анна. Да, я так и сделала. Мне показалось, что спецэффекты и сюжет были очень хороши. Я тоже. Удивительно, что изначально эти персонажи были просто творениями комиксов. Совершенно верно. Кому-то действительно пришлось использовать свое воображение, чтобы воплотить этих героев в жизнь. Конечно. Приятно видеть, как персонажи комиксов стали такой важной частью поп-культуры. Определенно. Похоже, что в наши дни супергерои находят отклик у зрителей всех возрастов. Без сомнения. В этих выдающихся персонажах и их способностях есть что-то захватывающее. Я согласен. Приятно время от времени погружаться в фантастический мир супергероев. Определенно.
Я уже с нетерпением жду выхода следующего большого фильма о супергероях. Урок 21. Планирование собрания. Привет, Анна. Ты можешь встретиться завтра? Давай я проверю свой календарь. Да, завтрашний день работает для меня. Какое время для тебя лучше всего подходит? Как насчет 14 часов? Это соответствует вашему расписанию. 14 часов звучит отлично. Планируем ли мы встретиться в обычном месте? Звучит неплохо для меня. Увидимся тогда. Отлично. Я с нетерпением жду этого. На всякий случай, завтра в 14 часов на нашем очередном месте встречи. Ага, все верно. Я обязательно приеду вовремя. Замечательно. Для нас это будет хорошая возможность наверстать упущенное. Определенно. Я хотел бы кое-что с вами обсудить. Урок 22. Покупки в магазине кухонных принадлежностей. Привет, Анна. Скоро я планирую посетить магазин посуды. Хочешь присоединиться ко мне? Звучит как отличная идея. Мне бы очень хотелось присоединиться к нам. Мне нужно было купить несколько новых кухонных гаджетов. Потрясающе! В центре города есть магазин с очень хорошим ассортиментом, который я давно хотела посетить. У них есть все виды удобных инструментов и приборов. Идеальный. Мне не терпится увидеть, какие у них могут быть уникальные предметы. Я всегда ищу классные кухонные аксессуары, которые украсят свое место для приготовления пищи. То же самое и здесь. Возможно, мы даже найдем что-то, о чем даже не подозревали, что нам нужны, пока не увидим их. Ха-ха, вы это знаете. Это половина удовольствия от посещения магазина кухонной посуды, поиск всех хитрых и практичных вещей. Определенно. Хорошо, пойдем через час или около того. Я хочу, чтобы у нас было достаточно времени для прогулок. Звучит неплохо для меня. Я буду готова пойти. Это будет веселая небольшая поездка по магазинам. Отлично, скоро увидимся. Я с нетерпением жду этого. Урок 23. Путешествие по переполненным достопримечательностям. Привет, Анна. Я слышала, что в это время года количество туристов действительно растет. Ах да, желательно планировать заранее, особенно в разгар туристического сезона. Определенно. Пожалуй, лучше всего начать пораньше, чтобы избежать ажиотажа в популярных достопримечательностях. Хорошее замечание. Бьюсь об заклад, если мы попробуем приехать сюда позже, очереди будут просто сумасшедшими. Именно так. Мы должны составить план на игру, чтобы эффективно попасть в место, которое стоит посетить. Похоже на план. Таким образом, мы сможем наслаждаться достопримечательностями, не попадая в толпу. Именно так. Есть ли рекомендации по основным достопримечательностям, которым мы должны уделить приоритетное внимание? Дай мне подумать. Художественный музей всегда привлекает большое внимание, а исторический район обязательно нужно посетить. Отлично. Они определенно есть и в моем списке. Нам нужно будет наметить лучший маршрут, чтобы справиться со всеми ними. Урок 24.
Тайна Великой Китайской стены. Привет, Анна. Знаете ли вы, что Великая Китайская стена была построена для защиты древних китайских государств и империй от набегов и вторжений кочевых групп из Северной степи? Увлекательно. Я и не подозревал, что это было основной целью его строительства. Да, они строили его на протяжении многих веков, используя укрепления, сторожевые башни и гарнизонные пункты для мониторинга и защиты северных границ. Вау, это действительно впечатляет. Не могу себе представить, сколько труда и ресурсов потребовалось, чтобы построить нечто столь грандиозное. Совершенно верно. Тем не менее, Великая Китайская стена не полностью остановила нашествие кочевников, поскольку стены не были непроницаемым барьером. Интересно. Думаю, это была скорее система сдерживания и мониторинга, чем надежный защитный механизм. Именно так. Стены можно было обойти, и в конце концов кочевые группы нашли способы взобраться на них или прорваться через них. Понятно. Несмотря на свое величие, Великая Китайская стена имела свои ограничения с точки зрения обеспечения полной защиты. Точно. Это интересный пример крупномасштабного проектирования, но с некоторыми важными стратегическими недостатками. Урок 25. Тени и иллюзии. Привет, Анна. У тебя когда-нибудь были такие моменты, когда твое воображение играет с тобой злую шутку? Определенно. Помню, однажды мне показалось, что тени движутся, но оказалось, что мои глаза играют злую шутку. Ха-ха. Да, со мной такое тоже случалось. Может быть очень неприятно, когда ваш мозг не совсем воспринимает то, что видят ваши глаза. Абсолютно. Удивительно, как наш разум может создавать эти иллюзии, даже используя такие простые вещи, как тени. Конечно. Это просто говорит о том, как наше восприятие можно легко исказить даже в повседневных ситуациях. Определенно. Мне интересно, как мозг обрабатывает визуальную информацию, и иногда он может немного увлечься. То же самое и здесь. Это хорошее напоминание о том, что нельзя всегда доверять тому, что нам кажется, мы видим, особенно при слабом освещении или при периферическом зрении. Определенно хороший урок. Наши чувства иногда могут ошибаться, даже если нам кажется, что мы твердо понимаем реальность. Именно так. Это унизительный опыт, когда твой разум так обманывает тебя. Урок 26. Тревожная ситуация. Привет, Анна. В последнее время я немного волнуюсь. А как же ты? Доброе утро, Джон, я тоже немного волнуюсь. Что тебя беспокоит? Меня беспокоит то, что я не смогу найти работу после окончания учебы. Рынок труда кажется очень конкурентным. Понимаю, это может быть очень напряженно. Но я уверена, что вы что-то найдете. Ты претендовал на множество вакансий. Да, я разослал так много резюме, но от большинства из них я так и не получил ответа. Это обескураживает. Не отчаивайтесь. Продолжайте в том же духе. Возможно, вы могли бы попробовать наладить связи или связаться с людьми в своей области. Неплохая идея. Мне следует попробовать связаться с большим количеством профессионалов.
Какие-нибудь советы о том, как это сделать эффективно? Может, начните с обращения в Центр карьеры вашего университета. Обычно у них есть отличные ресурсы для налаживания связей. Отлично, я обязательно займусь этим. Спасибо за полезное предложение, Анна. Сейчас я чувствую себя немного лучше. Урок 27. Битва при Бобровых плотинах. Привет, Анна. Вы слышали о битве при Биверных плотинах во время войны 1812 года? Нет, не думаю, что я с этим знаком. Расскажи мне больше. Это была небольшая, но важная битва, которая произошла на территории современного Онтарио, Канада. Интересно, что сделало его важным. Несмотря на то, что задействованные армии были довольно небольшими, сражение оказало большое влияние на общие военные действия. Понятно. Не могли бы вы подробнее рассказать о том, что произошло? Конечно, британцы и их союзники из числа коренных народов смогли устроить засаду и захватить американские войска на плотинах Бивер. Ух ты! Это довольно впечатляющая победа британцев, учитывая размер армий. Точно. Это показало, что даже небольшие силы могут быть эффективны, если они используют правильную тактику. Урок 28. Изучение тайской кухни. Привет, Анна. Я с нетерпением жду возможности попробовать настоящую тайскую еду в ближайшее время. Я тоже. Я слышала много замечательных вещей о тайской кухне. Какие блюда тебе больше всего хочется попробовать? Что ж, мне всегда хотелось попробовать их знаменитый пад-тай. Я слышала, что это очень вкусно. Да, пад-тай, безусловно, стоит попробовать. Смесь вкусов должна быть невероятной. И я давно хотела попробовать другие блюда тайской кухни, например, суп том-ям или массаманское карри. Они тоже звучат потрясающе. Тайская еда обладает таким уникальным и ярким вкусовым профилем. Определенно. Я думаю, что сочетание сладкого, кислого, острого и соленого делает его таким привлекательным. Совершенно верно. Мне не терпится попробовать разные вкусы и текстуры. Это будет настоящее кулинарное приключение. Я согласен. Это будет очень весело поужинать. Я уже проголодался от одной мысли об этом. Урок 29. Укрепление прочных отношений. Привет, Анна. В последнее время я много думала о важности построения прочных отношений. Отличная тема, Джон. Хорошее общение и взаимопонимание очень важны в любых отношениях. Определенно. Я считаю, что если вы действительно стараетесь общаться с людьми, это может привести к таким полезным впечатлениям. Я согласен. Все дело в том, чтобы присутствовать, активно слушать и искренне пытаться понять точку зрения другого человека. Именно так. И я думаю, что укрепление этих более глубоких связей, как личных, так и профессиональных, действительно может иметь большое значение. Совершенно верно. Прочные отношения, основанные на доверии и уважении, могут открыть множество дверей и возможностей. Определенно. Мне кажется,
что в последнее время я всерьез стараюсь развивать свои отношения, и это приносит мне огромное удовольствие. Приятно это слышать, Джон. Поддержание этих связей требует усилий, но оно того стоит. Совершенно верно. Я благодарна за то, что в моей жизни есть такие люди, как ты, которые понимают ценность этих крепких связей. Урок 30. Настройки размера экрана. Привет, Анна. Что ты думаешь о размере экрана для электроники в наши дни? Интересный вопрос. Имеете ли вы в виду какие-либо конкретные предпочтения? Не совсем. Мне просто интересно, что вы ищете, когда дело доходит до размера экрана. Что ж, я предпочитаю большие экраны для таких вещей, как ноутбуки и планшеты. Дополнительная площадь отлично подходит для производительности и мультимедиа. В этом есть смысл. А как насчет смартфонов? Вы предпочитаете более компактный размер? Для телефонов мне действительно нравится компромиссный подход. Достаточно большой, чтобы удобно просматривать контент, но при этом его удобно держать в руке и использовать одной рукой. Да, я вижу в этом привлекательность. Не слишком громоздкий, но и не слишком маленький. Точно. Я думаю, что в наши дни для большинства людей лучше всего использовать экран смартфона размером около 6 дюймов. Приятно знать. Я учту это при покупке следующего устройства. Спасибо за вклад. Урок 31. Заключение сделки. Привет, Анна. Я хотела рассказать тебе кое-что о потенциальном клиенте, с которым мы работаем. Конечно, в чем дело? Что ж, важно, чтобы мы сделали все возможное и действительно заключили сделку с этим клиентом. Они могут стать для нас огромной возможностью. Безусловно, нам необходимо удовлетворить все их потребности и продемонстрировать ценность, которую мы можем предложить. Правильно. Есть ли у вас какие-либо мысли о том, как нам действительно удивить их и заключить контракт? Думаю, для начала было бы неплохо рассказать о наших прошлых успехах в работе с аналогичными клиентами и адаптировать наше предложение к их конкретным проблемам. Отличная идея. Кроме того, нам следует заранее решить любые возникшие у них проблемы или возражения. Определенно. Упреждающее устранение потенциальных препятствий покажет им, что мы действительно заинтересованы в успешном сотрудничестве. Именно так. Думаю, если мы приложим дополнительные усилия, у нас будут хорошие шансы привлечь этого клиента. Урок 32. Совершенствование рецепта. Привет, Анна. Я экспериментировала с новым рецептом шоколадного печенья и хотела узнать твое мнение. Печенье с шоколадной крошкой – мое любимое. Какие изменения вы внесли? Что ж, я поэкспериментировала с добавлением в тесто немного коммерческой шоколадной стружки. Думаю, это может вывести печенье на новый уровень. Это интересная идея. Как это влияет на текстуру и вкус по сравнению с использованием обычной шоколадной стружки? Кажется, что коммерческие чипсы тают немного более равномерно и придают печенью очень насыщенный шоколадный вкус. Но я не уверен, что это лучше классического рецепта. Понятно.
Все дело в том, чтобы найти правильный баланс, не так ли? Классический рецепт довольно сложно превзойти. Именно так. Знаете, я не хочу вдаваться в подробности, из чего состоит отличное печенье с шоколадной крошкой. Определенно. Возможно, попробуйте провести дегустационный тест бок о бок, чтобы узнать, какой из них предпочитают ваши друзья и семья. Отличный звонок. Я попробую. Получение объективных отзывов поможет мне усовершенствовать рецепт. Урок 33. Цели фитнеса. Привет, Анна. Я хотела поговорить с тобой о своих целях в фитнесе. Это здорово. Чего вы надеетесь достичь? Что ж, я бы хотел пробежать 5 километров без остановки. А еще я хочу повысить свою гибкость. Это действительно замечательные цели. Задумывались ли вы о том, как подойдете к ним? Я провела небольшое исследование и думаю, что мне нужно поработать над кардиотренировками и сделать несколько упражнений на растяжку. Это хороший план. А вы имеете в виду какие-либо конкретные тренировки или программы тренировок? Пока нет, но я надеялся, что у вас есть предложение. Я готов попробовать разные вещи. Безусловно, я с удовольствием поделюсь некоторыми идеями. Может быть, мы могли бы иногда потренироваться вместе. Это было бы круто. Думаю, наличие напарника по тренировкам действительно поможет мне сохранить мотивацию. Урок 34. Настройка домашнего тренажерного зала. Привет, Анна. Я подумываю о том, чтобы открыть домашний тренажерный зал. Что скажешь? Отличная идея. Выделенное место для тренировок дома может быть очень удобно. Именно так, и я хочу создать мотивирующую и приятную атмосферу. Безусловно, вам также следует подумать о надлежащем освещении и вентиляции для создания мотивирующей среды. Хорошие замечания, мне придется разобраться в этом. Какие еще факторы мне следует учитывать? Что ж, выбранное вами оборудование важно. Вам понадобится сочетание кардиотренировок, силы и гибкости. В этом есть смысл. Я подумывал купить беговую дорожку, несколько гантелей и, возможно, коврик для йоги. Похоже, это отличные дополнения. Не забывайте также о хранении и организации. Вы правы. Мне нужно придумать, как сделать все аккуратным и доступным. Урок 35. Бронирование отеля. Привет, Анна. Ты уже решила, где мы остановимся во время путешествия? Пока нет, я все еще рассматриваю возможность бронирования отеля. Я хочу убедиться, что мы нашли подходящее место. Ах, понятно. На какие факторы вы обращаете внимание при выборе отеля? Что ж, я рассматриваю местоположение, удобство и отзывы. Я хочу убедиться, что он удобен и имеет все необходимые функции. Это хороший подход. Вы уже просмотрели какие-либо конкретные отели? Да, я сравнил несколько вариантов в этом районе. Есть один, который выглядит очень красиво и получает отличные отзывы. Замечательно. Чем она вам понравилась?
Он имеет прекрасное расположение, недалеко от всех основных достопримечательностей. Кроме того, здесь есть крытый бассейн и спа-салон, которые идеально подходят для отдыха. Звучит идеально. Сообщите мне, как только вы забронируете номер, и я буду рад узнать, где мы остановимся.